Приветствую вас, бандитоси, Прийшла посилка з аукціони Віоліті. Ссылка буде под відео, також закріплена в комментариях. Прийшла Конотоп Сумська область 5 кг 250 грамів. Мені вже не нравилось 75 гривень. Мені кажется, відправляли мені по 55 гривень. Я просив подешевше. Но человек відправив мені быстрому Мала пройти 11 числа. Прийшла за 3 дні. Быстро пришла, скажу, что, наверное, быстрым способом про, Так что откроем, сейчас подивимся. Упаковал красиво, ну, красиво это не, мне не показатель. О. Мне надо, чтобы дешево и сердито, как говорят. Так, купив я його, правда, за 106 гривень, но я його якби купив, що дві плати. От, от этих. Ну і пару деталік я вирішив купити, показати вам, що продається на аукціоні. Так, що тут є? Коробок багато бачу. Тут цих, взагалі куча. Ось ще які детальки, бачите? Потом вот таких все пару штук пакетику. Алюмишки. Потом вот такая плата. Импорт. Так, выпало, выпало. Тут вот такие вот железячки, чтобы вы бачили конденсаторы, как они называются, транзисторы. Вот это транзистор какой-то старый. Газетка. Ось вот такая импортная. Пишите, что вы думаете по поводу такого. Ой, повыпадалось. Стояло прямо. Вот алимишки. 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 Одна такая фишка. Так, вот две платки вот таких, такого плана, пакетику. Так, достану, покажу, что это за движ Париж. Это вообще непонятно, что Кто знает, от чего плата напишите. какие контакты. Так, сметя, не знаю на что тут воно. Так, вот этот конденсаторы Так, короче, вот такая плата. Вот в общем, в пакете. Мне надо достать сначала плату, наверное. О, не хочет добраться. О, вот такая плата от телека, чего-чего че, возможно, от из то магнитофона. Да, от этого мусора накидал. Я не могу понять, зачем, чтобы убирать. Что? Потом, наверное, не было куда деть. Вот такая платка тоже. Вот что вот от телека, наверное. Вот таких две платы. Это мне понравилось. Мусор опять. Сметя выкидает вот такая плата советская ну тут что, п. Да, п м короче все тут еще пару мишек вот этих что выпало и вот такая вещь Алюминиевая мечта, как называется. Коробка грубая, на килограмм потянет, наверное. Горцы, люб... учиться подешевше управлять. Иди больше будут куплять и больше давать. И на аукционе, и девчата. Так что пишите, комментуйте. Заходите на аукцион в улице, ссылочка будет под видео, также закреплена в комментарии, также заходите в наш телеграм-канал, ссылка будет там же. Все, всех люблю, обняв, главное не накручивайте.